Я хочу вам рассказать о ситуации, которая связана с американским доктором, который начал в эфире рассказывать Кадырову, Даудову, какой он великий доктор. Я сейчас включу его вам несколько секунд дам послушать, и потом расскажу подноготную этого доктора. Вот, внимание. Я надеюсь, до американцев дойдет, и американцы узнают, какой у них там доктор сидит, который нагло врет, что он доктор. Это обычный санитар, который на каталке завозит клиента до кабинета рентгена. Это все, что делает этот доктор. Как мы знаем, этот человек, никакой не доктор. Давайте секунду. Поэтому люди это знают. Осознание это одно, второе знает, что закон с этим шутить не будет, потому что ты подвергаешь опасности десятки, сотни людей. Поэтому я думаю, что, я говорю, даже вы очень много обращаетесь, я вижу постоянно, здесь один-два раз скажут, все на этом закончилось. И людей просто-напросто, кто будет нарушать, в лучшем случае сначала будет огромный штраф, второй раз их заберут в тюрьму. Я не думаю, что у него... Одно случай. Здесь скажу, если бы это случилось в Америке, такое, их бы всех расстреляли бы. Даже без сомнения. Этот шустрый лорд говорит, что там 18 человек там нарушили карантин и так далее. И вот этот человек, доктор, представляющий, на самом деле это санитар, актер, режиссер, какой-то непонятный там аферист, сообщает нам, что в Америке бы расстреляли бы 18 человек. Вот, слушайте. Мухаммад, я здесь скажу, если бы это случилось в Америке, такое, их бы всех расстреляли бы. Даже без сомнения. Вот, расстреляли бы, говорит. В Америке, оказывается, за то, что ты нарушил карантин, тебя расстреливают. И вот этот человек, прекрасно зная, с кем он разговаривает, этот Магомед Даудов, или Тимур Даудов, ранее его звали, является самым настоящим убийцей и преступником. И вот этот человек прекрасно осознает, они давно знакомы. Вот этот Ибрагим его зовут. Вот этот Ибрагим, санитар, он... давно с ним на связи, там приводил там разных Марка Дакаскаса в Чечню привозил, там такой проныра, там где-то познакомился, и за кадыровские деньги, за наши деньги, которые Кадыров у нас ворует, они приглашали для распиаривания Кадырова, приглашали вот этих актеров разных в Чечню. И вот что заявляет вот этот человек. Здесь с этим не шутят. С этим не шутят. Поэтому вы, наверное, видели раньше, там полицейские останавливают кого-нибудь, чуть-чуть начали грубить, сразу выпускают очередь. Все, сразу ты чуть-чуть нагрубил полицейскому в Америке. Вот посмотрите, вот этот мошенник, одев колпачок, эту шапочку, рассказывает, что чуть-чуть ты пререкаешься с полицейским, все, в тебя выпускают очередь. И он знает, еще раз я говорю, с кем он говорит. Этот Тимур Даудов является убийцей. Уже известным, доказанный факт. Он сам на видео приносил убитого отца, убив сына, приносил отцу и угрожал отцу, избивал отца, да, и так далее. Вот что говорит этот преступник. Пойдемте далее. Смотрите дальше, что происходит. Дальше есть еще видео. Вот этот преступник. Сейчас, одну минутку. Вот этот преступник. Так, сейчас я пойду на какой-то минуте. Вот этот преступник Тимур Хараев его зовут. Я вам еще покажу его фотографии. Потом выходит на связь с Кадыровым. И все, у них врач американский. Американский врач, с которым они говорят, общаются, и они получают удовольствие, как все в Америке происходит. Он рассказывает такие небылицы, что 10 миллионов погибнет в Америке. На улице лежат трупы, он говорит. Им не могут оказать помощь. Они погибают прямо на улицах, люди там гибнут. И так далее, и так далее. Короче, выдает фейк-новости. Кадыров и Даудов. Посмотрите, какие довольные лица. Вот в этот момент, он сейчас по Инстаграм, по-моему, они разговаривают с этим Хараевым, с Ибрагимом Хараевым. Вот смотрите еще.
Америка, жесткий бас будет он, Америка. Он говорит, а как в Америке? Жестко, говорит. Он говорит, здесь да вообще не разговаривают, говорит. Один раз сказали, все. Если не делаешь, говорит, сразу сажают. Если начнешь перечить, да, ну, высказывать недовольство, применяют сразу оружие, говорит. Вот этот человек живет в Америке, который его приютила, и несет абсолютный бред. И я вам дальше скажу, чтобы вы поверили, что это не доктор, никакой не доктор, я вам приведу доказательства. Он есть в разных социальных сетях. Долго не разговаривают. Долго не разговаривают, говорит. Правильно, да. А нам говорят, что мы нарушаем права людей, да, если вы там чокаете, да. Он говорит, мы нарушаем права людей, нам говорят, даже если мы кого-нибудь там голос повысим. Это демократия от Божьей, да. А у нас говорят о демократии. Мелла ночи, да. Кетер базер, есть аккуратно, базер, 99% алазан, да. Аж будет единый. Да, говорит, я пытаюсь аккуратно с ними говорить, с чеченцами, видите, как в Америке говорит. Вот ситуация. Вот такой вот доктор. Дальше, пока у нас есть время, я бы хотел бы вам показать этого доктора. Этот доктор ранее, не знаю, почему его пиарил «Голос Америки», ну, вот американские разные средства массовой информации, русская редакция американских средств массовой информации, «Голос Америки», «Настоящее время», «Радио Свобода», очень часто почему-то нам вот эту агентуру, агентов влияния, полезных идиотов, путинской вот этой террористической бандой нам постоянно показывают. И я постоянно делаю им на этом, пытаюсь всегда обращать на это внимание, но они вот тут не всегда нас слушают. Вот смотрите, показываю вам новости, где вот этот человек сидит уже в компании журналистки с «Голос Америки». И вот смотрите, Кавказская, она у него в гостях, это 25 сентября 2017 год. Послушайте, какой профессии и должность занимает доктор. Да, доктор, это, мне кажется, всю жизнь надо этим жить, учиться, работать, заниматься. Но этот... Свое место под калифорнийским солнцем тоже пришлось бороться, но это была уже другая борьба. Сейчас он успешный менеджер и, пожалуй, единственный чеченец в голливудской тусовке. А его книга «Кровная месть», повествующая о чеченской вендетте, даже пришлась по вкусу актеру Марку Дакаскасу. Марк Дакаскас – это его там приятель, ну, знакомый, видимо, тоже запудрил ему мозги, что он такой влиятельный человек. И «Кровная месть», книга, ну, ничего хорошего, как бы, про «Кровную месть» я сказать не могу. Приехать в Америку и написать книгу «Кровная месть», где в этой книге, расскажу вам, я ее немного изучил, где он эту книгу, в этой книге он говорит, что там была долгая кровная месть, и потом Рамзан Кадыров помирил этих враждующие два клана и так далее, и так далее. Вот какой чувачок Ибрагим Хараев. Так, смотрите, а теперь я вам покажу, правда, сейчас он изменил профиль, я вам сейчас покажу профиль в Инстаграме, скриншот к профилю в Инстаграме Ибрагима Хараева. Вот, внимание. Вот смотрите, Ибрагим Хараев, вот он на фото, вот здесь рядом, вот здесь вот это Валерия, Пригожин, вот этот Марк Дакаскас, видите? Ибрагим Хараев, Лос-Анджелес, как он и говорил, Лос-Анджелес, хотя он живет в 60-70 километров от Лос-Анджелеса, но не соврать не может наш актер. Писатель, актер, сценарист, кинорежиссер, автор романа «Кровная месть. Чеченская вендетта». Вы где-нибудь видите здесь, что это человек-доктор? Это человек-санитар. Он работает в ночные смены, он в 5 утра как раз давал интервью этому шустрому лорду. Этот человек работает санитаром. Его задача посадить человека на каталку и отвезти его на рентген. Все. Вот этот супер доктор. Ну, такой же, как и академик Кадыров. Да? Это вот приблизительно одного уровня люди. И вот сейчас этот человек уже изменил свой профиль. И он уже убрал оттуда, что он писатель и актер. Потому что это очень сильно совпадает с тем, что вот человек занимается актерским вот этим мастерством. И никакой он не доктор, грубо говоря.
Так что вот такая вот ситуация у нас возникает с докторами в Америке. Я надеюсь, да, у меня смотрят американцы, Эд Мамедов, например, меня смотрит, да, по крайней мере, смотрел. Надеюсь, он досмотрит, а если не досмотрит, я ему сообщу, чтобы, ну, сообщили, чтобы американцы знали, что это за клоун, да. Вот такой вот доктор появляется, который сообщает. И причем я бы этого доктора не тронул бы, да, этого доктора-актера. Я бы его не тронул бы, если бы этот доктор не призывал бы убивать чеченцев, не оправдывал бы убийство. Да. Если бы ты был нормальным человеком, Ибрагим Хараев, ты бы никогда бы в жизни бы не призывал бы, зная, в каком положении находится наш народ, сбежав в Америку, ты бы не призывал бы, не оправдывал бы убийства, которые собираются и совершают каждый день, ну не каждый, сейчас уже не каждый день, оккупационные вот эти гауляйтеры вместе с русскими оккупантами. Так что вот так вот вам, чтобы вы знали, что это за клоун, как тут правильно пишет. Гузма Асан, вы не можете написать жалобу в США об этом потенциальном докторе Ибрагим Клоуне? Ну, я вам дал информацию, вы тоже можете ее написать при желании.